Всем хай, я не Ивангай, с вами канал Снимаю с другом. Извините, что так долго не снимал ролик, и это метель. Да, это наша всеми любимая метель, которую я сбегал в прошлой части и получал секретную маску. Да, извините, я тут немного поиграл, получил доктора, но я покажу, как получить скин доктора в следующем видео. Короче, давайте выберем. Сегодня у нас будет доктор Кролик. Все, давайте начинать игру. В предыдущем видео мы прошли Алана, прошли первую главу. Сегодня будем играть во вторую. Сегодня у подруги была вечеринка. Много гостей. Я хорошо провела время. К часу ночи я начала собираться. Вышла на улицу и села в городское такси. За окном машины ничего не было видно, была сильная метель. Мы ехали около часа до моего дома. Наконец машина остановилась, и таксист с ухмылкой сказал: «Приехали». Когда я вышла, вокруг был сплошной лес. Не успев ничего сказать, я получила удар в голову и потеряла сознание. Проснулась в старом подвале от громкого шума в соседней комнате. Через мгновение шум прекратился, и появился он. Смотрите, все, мы начинаем. А в следующем видео я пройду на секретную концовку. Мы начинаем. Так, все, я все восстановил. Давайте нажимаем. Так, все, вот, мы начинали. Так, это глава Эмили. Кстати, смотрите, просто говорю вам, здесь еще, вот здесь, где, может не видно, но, короче, вот здесь, куда я сейчас смотрю, там бывает лом. Так, О. Ничего нету. Нас кормят хозяйственным мылом. Кстати, болт. О, а если от этого? О. Ага, кстати. Ну и гаечный ключ, если он на болты. Нужно поскорее найти выход. Да. Там спят. Вот. Если, я не знаю, может, надо вводить или нет. Но тут без дверной ручки. Чистый лист бумаги, значит, там что-то есть. Повезло нам. Так. Главное на капканы не наступить. Вот, лед. Ладно. Микроволновка, ноутбук и пусто. Ящик. Значит, с всеми, если вот так вот я нажимаю, там типа что-то есть. Типа, и мне просто говорят, что... Короче, значит, с этим вот можно взаимодействовать и с этим. А с этим я не знаю. Можно взаимодействовать. Так, тогда о чем можно шуметь? Давайте дверь закроем. Так, а я там хотел все сделать. Да, вроде особо ничего так не трогал. Ладно, шумим вот этим компрессором. Проклятие. Что за черт? Надеюсь, он ничего не заметит. Сейчас я вам... я, конечно, не сужу за это разработчикам. Но тут есть одна ошибка. Сейчас я вам ее буду показывать. Читайте. Долбаный
Пресса. Туман пипусом. Пока он занят, у меня есть время заглянуть в Не его надо комнату. заглядывать, потому что он вас так поймает. Так, код 100. Так, 137, хотя я его и так знал. У вас может быть другой код. Так, Вот эти, вот погоди-ка. читайте. Вот эти субит. Здесь кто-то был? Сейчас, вот смотрите. Ну, вроде все на месте. Он говорит, вроде все на месте, а написано вроде все на месте. Ну, окей. Так, код 137. Это мы запомнили. Так. Угу, 100. Ага. Отлично. Вот, тут он, кстати, знакомый спал, но окей. Ломик нам нужен, чтобы расколоть лед. Так. Посмотри. Отлично, кусок льда, и там что-то будет. Вот так вот всегда вот так вот кликайте. Проклятие. Что за шум? Так, открываем это Так. Я тут стою уже как долб. Ух, сейчас давайте красить пальчики на то, что я ничего не забыл. Я даже один раз... Не, ну я... Сейчас... Здравствуйте. Здрасте. Так. Да, это хорошо, что забыл свет выключить. Здесь кто-то был? Просто он боялся чуть-чуть. Ну, вроде все на Вот месте. опять написано все на месте, это в каждой голове. Ну чем так долго? Он зайти не может. Вот сейчас вот, с помощью вот этого вот всего. И, кстати, он понес инструменты Максу, то есть Алану, который находится где-то там. Да, это вот очень большая отсылка к первой главе. Так, запоминаем, что эти две двери были открыты. Дальше здесь сейф. Рыбка. Он дверь вынес. Ничего интересного. Долбежик. Я стою здесь уже как... Ладно. Бочку с маслом. Ладно. Сейчас нам надо найти ведро. И из-за того, что мы открыли эту дверь. Так. Я сейчас боюсь записка. Купить невидимые чернила. Так, это зачеркну, выкинуть мусор, поставить будильник. To save. Это, наверное, заметки. Смотрите. Здесь ножницы. Как Кстати, вот просто сейчас запомните вот эту вот картину. Запомните эту картину. Так, все, запомнили. Угу. Вот просто запомните. Так, сейчас мы вот этим вот открываем. Вот так, вот так. Здесь газ. О, раствор РЛБДБД. Раствор. Какой-то там растворик. О, ключики. Так, давайте думать. Так, мы ведро не нашли, а ведро у нас нету. Какое-то его, да, нету, мы смотрели. Так, где он еще может быть? Он может быть в ванной.
должен быть еще ванной, наверное. Вот стоим. И... Так, а здесь был домик. Может, здесь. Так, здесь у нас он есть. А, точно. Я на капкан наступаю. О! Кстати, он это, наверное, не замечает, но если уже нельзя положить на место. Вот. Вот я вот чуть не напоролся на капкан, и это бы была фиаско. Фиашка. Да, нам еще пригодится. Ой, извините, что я так заглючил, но просто заглючу. Так, так. Если... Так, это мы закрываем, выключаем, чтобы потом не напороться как на свет. Так. Так, кстати, это мы делаем вот так. Пожалуй. А как поднять? Все. Да, все. Так. Мы уже знаем, где бочка с маслом. Мы вот, сливка с маслом. Я люблю, когда мужик... Ладно, это потом... Ладно, потом возьмем. Расскажу. Я люблю, когда мужики обмазываются маслом. Что? Ладно. Мы перекрыли пар. А я вот думаю. А, нет. Походу нам... Блин, я вот просто сейчас подумал о чем-то. Просто подумал, как мне надо походить, да, и понял, как. Так, тогда сделаем так. Да, блин. Ну ладно. Да. Что за черт? Там свет по умолчанию горит, это просто... Там все, просто осматриваем все клетку, вы можете походить. Ой, слишком мало времени. Успел. А? Вот сейчас на него капкан не сработал. А? Да чё? Так, погоди. Значит, газ он не замечает. Значит, можете просто перекрывать газ и не открывать все. Он на газ не реагирует. Ну, вроде Все. на месте. Доктор Кролик. Все, он там пошел дальше в свою коморку. Спать. Пошел спать. Так, сейчас мы плоскогубцы. Нам больше не нужно ванну, по крайней мере, его запирать. Так, плоскогубцами открываем. Пред. Забыл. Все. Питание подано. И, в принципе, мы... Ой, блин, так. Чтобы включить лифт, нужно 24 вольта. Так. Все. Твою же. Что за шум? Он быстро поднимается. Не успел. Раствор ЛМН.
Фух, вот я еле успел. Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Мне до сих пор сердце долбится. Мне до сих пор сердце стучит. Ну, вроде все на месте. Вот это я попотел. Это как его? Экстрим называется. Вы просто не знаете, как я сейчас испугался. Так, пароль. Все, пароль от сейфа. 06. Так, 0689. 0689. Так, все. Запоминаем. 0689. Твою же. А что за черт? 0689. Нужно запереть его, когда он зайдет в комнату. Да? Окей. Вообще это ванная? Если не знала. Что сердце дёргается. Долбаный компрессор. Давай. А ну живо, открыла дверь! Нужно сваливать отсюда, пока он не выбил дверь. Да открывай. Думай быстрее. Да. Я это сделала. Я трясусь. Да, я это сделал. Я весь трясусь. Фух. В следующем видео мы будем смотреть, проходить. Ну, в общем, в следующем видео мы будем проходить за Юджина, ну и получать этот, как его. Но это просто теперь показал, как пройти на обычную концовку, если кто не знал. А в Юджине мы пройдем на секретно. Ну и получим вот этот, как его, костюм доктора. Фух. А потом в видео после Юджина получим секретную концовку. Я вам, кстати, нет, я вам еще покажу, как пройти на такую же концовку. Да, как пройти на такую же концовку. Фух, ну, ладно, всем пока. Вы это слышали? И что это было? Так, это что-то продолжение там проходится? Что за звуки? Ну, ладно, что-то я уже слишком долго, с вами разговариваю. Ну, а что за звуки? Вот, кстати, плохая концовка. Ну, да. Ну, можно получить, кстати, еще хорошую, но хорошую вы уже поймете, я вам расскажу. Ну, короче, все. Что я так долго медлю, я вам покажу, как также пройти ее намного быстрее. Фух, я трясусь. Ладно, давайте, все. Всем пока-пока.